Сегодня 1 июля. У меня отпуск. Отпуск. Какая прелесть. Не была в деревне 3 недели. Заросло все до такой степени, что мне придется косить, наверное, месяц. Вот. Ничего не видно. Вот там расцвела аквилегия, красотка. Давайте покажу вам близко. Аквилегия очень красивая. Рекомендую. Все остальное заросшее. Погода будет, жарище. Стало сегодня 5:30. Попила кофе, сейчас пойду в огородик. Там в одном месте должны быть огурцы. Может быть, найду. Все заросло. Вчера в 11 вечера вот этот кусочек покосила. Трава у дома моего. Такая густая, такая большая. Я не знаю, как я справлюсь с этим всем. А вот уж моя клумбочка одна. Колокольчики расцвели. Буйство красок. По-моему, это турецкая гвоздика. Не уверена. Мамины лилии отцвели. Вот красивый бордовый цвет распускается. Вот это ромашка. Какая-то тут гвоздика слабоватая. Ромашка. Сальвия. Люпин уже отцвел. Забыла, как называется вот этот цветок. Красивый, конечно. Знаю, что ядовитый. Розовый цвет. Желтый будет вот. И там беленький. Очень красивый. Очень. Иду сейчас за огурцами, к огурцам. Саженные огурцы. Очень интересно. Сейчас откроем, посмотрим, что же здесь. Было под пленкой. Пару огурчиков видно. Да. Огородик. Лучок хороший. Вот это картошка скарб. Там цветет палац. Ну все, мне надо работать. Потом покажу результат. Вот так вот работаем. Сорняк выбрасываем. А вот это королева Анна. Ой, тут много этих. Ай-яй-яй-яй, столько много, Валя. Каралатского жука. Еще раз покажу. И надо ехать за водой и побрызгать. Ай-яй-яй, а то они съедят. Вот королева Анна. Красивая. Белая. Отлично. Ну, опасные мелкие, которые, Валя. Надо мелкие. Ой, как тут много их. Валюша, надо брызгать. Еще раз покажу и поедем за водою. Привезем от бабы Мани и побрызгаем. Вот уже работа сделана. Вот так вот. Кошу. Пока еще пойду леску заправлю, буду косить. Вот приехали за водой до покойной тети Мани. Так. Вчера тут соседи брали небольшую тропку. Саша протоптал. Все не кошено. Так, привязывай там к ведерку. Вот, посмотрите. И тети Мани. Часто с ней сидели вот здесь, на ее скамеечке. Скамеечка заросла, все заросло.
Так а что ты не привязываешь? К ведерку привязывай. А, ё-моё. Не понимаешь. Так, давай-ка посмотрим, как тут далеко. Как глубоко. Вот. Наберем водички. А то у нас не очень много. А тут с горочки нам будет легко. Хорошенько привязывай. Так, берем воду. Набирай, набирай. Жук. Вот ведерки. Вода хорошая, чистая и вкусная. Набрали. Наберем. Вот там бачок у нас литров 50. Хорошо. Спасибо тетке Мане за ее воду. Вода добрая у нее была. И вот еще уже есть. А тебе жарко, да? Ну, давай-ка. Вот водичка, класс. О, тут креница, родник недалеко, вода у нее хорошая. Все. На тачечку и повезем. Ну, здесь литров 50, по-моему, в этом бачке. Мы его вымыли здесь. Все вперед. Так, сделала салатик с лучка, укропчика. Ой, так вкусно. Зелень, зелень, обожаю. Теперь 12. Встала я половину шестого. Пол-шестого я уже была на огороде. Значит, встала я минут 15 шестого. Пока кофе попила, туда-сё. А сейчас мне надо поспать. Ну вот, первый видеоролик я сделала. Все, до встречи.